Они несколько раз ждали конец света. Знай, сын человеческий, что видение относится к концу времени. Для этого даже оставили все имущество. И 22 апреля 1844 года собрались ждать приход Христа. Но он так и не явился. Несмотря на это, религия, которую называют веткой протестантизма, массово распространилась миром. И Украина не исключение. И тогда придет конец. Это уже урывок из проповеди адвентистов во Львове в наше время. Лишь на протяжении трех минут пастор несколько раз говорит, что десятую часть заработка нужно отдавать. Десятую часть, а в десять раз, раз больше Десятую десятина. Вы видите, чего? Десятую часть, десять раз больше. Внешне кажется, что это обычная церковь. Видна надпись Адвентисты седьмого дня. Кстати, их так называют, потому что те считают седьмой день недели-субботу, святым. Заходим вовнутрь. Первое, что бросается в глаза, отсутствие икон. Как оказалось, мы попали на уникальное занятие о тайнах древних пророст. Нам сразу дарят много литературы, в том числе уроки для домашнего учения. Психологи объясняют, такие подарки не случайны. Эти идеи должны быть так? Они должны быть так проковтуты и переварены, и стать своими внутренними. В храме проходим дальше. Вместо алтаря скрижали с десятью заповедями. Главная книга тоже Библия, но проповедует ее пастор. Сразу в яблочко. Сегодня тут будут говорить о деньгах. Но сначала верующих нужно настроить на такую беседу. Главное библейское учение, чтобы быть богатым, нужно помогать бедным, быть честным и молиться. Ну и последний принцип ⁇ отдавать деньги в храм. То, что о пожертвованиях говорят в последнюю очередь, психологи считают продуманным шагом. Ця послідовність може бути ну, певним чином логічною і вже перевіреною раніше. Болі того, є навіть установлений процент пожертвувань 10-та часть заробітка. Чому? Тому що, виявляється, це є проросло слово Божого. Принести всі десятини. Дійсно, принцип зноса на храм взят із Біблії. Десятина це є якби така, якби так, традиційний податок на церкву, який був встановлений ще в старому завіті. Пастори ну дуже настойчиво переубіждають. Десятина – необхідне условие для того, щоб розбагаті. Десяту частину складаємо, а в десять раз більше подержуємо з Божим благословенням. якщо ми всі жителі землі притримувалися цього принципу. них бы не было проблем с, с обеспечением. Объясняет, деньги, отданные на храм, используются для Слова Господнего. На Говоря другими словами, на зарплату пасторам, литературу, строительство храма. За три минуты слово «десятина» прозвучало несколько раз. Десяток частини десять разів більше. У десяти Принесіть всі десяти психології теж релігіозну тематику можна очень удачно і щоб маніпулювати людьми. Так використовуються маніпулятивні технології. Про маніпуляцію в чому вона полягає? Що людина сама має мати переконання, що певна поведінка чи певні ідеї її власні. После собрания остаемся в церкви осмотреться. К нам сразу приветливо подошла местная прихожанка. Здесь все друг друга знают, новеньких видно сразу. Позже познакомиться подошел и сам пастор. Оставил номер телефона на случай, если вдруг возникнут вопросы. Людиною можно манипулировать, когда не задоволены потребы и когда сниженный уровень критичности. Ти отримуєш відчуття, що твої потреби є задоволені. Що ти отримуєш нову сім'ю, добру, яка про тебе дбає, дуже добру, таку, надійну, хорошу сім'ю. Ти отримуєш доброго батька я не знаю, доброго лідера. Поэтому якщо є проблеми і нет тих рішень, дорога може завести в нетрадиційний храм. Это в один голос говорят психологи. А этот человек – яркий тому примір. Он учился на пастора адвентистов, однако сейчас ремонтирует обувь. Свою церковь не открыл, потому что город, в котором он живет, маленький, и проповедовать там некому. Мне приписали воровство, которое не совершал. Мне приписали 16 сидеть в тюрьме, но пришел человек. И это был адвентист. Угу. И они мне как, в каком случае, они мне просто душевно помогли. Теперь он очень благодарен адвентистам. А этот мужчина, бывший адвентист, рассказывает совсем другое. Адвентисты, говорит, секта. Сектанты, это очень секта. Они так и нагнетают психику людини, что людина ничего не хочет, только хочет слушать их пастора. И что то пастор и скажет, то то Мужчина вспоминает, отдавать деньги сначала предлагали, а потом вынуждали. Навіть якщо людині сказати, плати гроші, або навіть продавай будинок. Людина ще така незазумбована, людина може їх лишити. Вони мені погрожували пекельними муками, вони мені погрожували, що я зостануся голий босий. Денег у нього не було і в голову приходили саме страшні мислі. Я десятину не давав, але вони так мене були зазумпували. Я думаю, що трохи їх буде, що, я, що якщо я навіть не буду мати грошей, то я навіть дам одно. Священникам других церквей пастори запрещали идти. Вони говорять, що католицька церква це церква сатани, а вони одна Божа церква. Мужчині все ж удалось вибратися оттуда через полгода. Помогли родственники і врачі ліпше звертатися до психіатрів, до психологів. Вони у вас можуть і фальсифілікації документів зробити і не знати, що зробити, і вас довести до самогубства, або до психлікаїні, або до божевільні. Он рассказывает про що, і що говорят на службах. Вони молилися за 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 Путіна. Вам сказати, як вони молилися, що Бог йому дав здоров'я, щоб Бог йому да благословення. Треба молитися за духовне здоров'я всіх, і в тому числі і Путіна і нашого президента Порошенка, тому що із духовного здоров'я походять усі види іншого здоров'я, і здоровий глузд, і порозуміння. Отвіт достойний, що тут говорять Пастор – очень хороший оратор. Но по ходу вопросов все нашим парням, которые в зоні АТО адвентисты дійсно не допомагають на амуніцію, на зброю. Ми не, не виділяємо кошти. Помогают, мол, только раненым. Те, что мы сейчас, у эта программа «Схидный ангел», она в первую очередь направлена на допомогу постраждалим. Чи это військові, то есть их лечение, их поддержка, поддержка их семьи. Или это мирные жители, которые постраждали. Кстати, на это и отдается часть денег, которые жертвуют прихожане, переубеждает пастор. А остальное, сколько считают нужным, оставляют в своих карманах, как зарплату на другие цели. Но рассказывает, сколько именно не соглашается. И снова цитирует Библию. відносно суми. суммы, понимаете, тут есть принцип, про который сказано в священном писании, ⁇ «Нехай твоя правая рука не знает, что робить левая рука ⁇ Тому, навіть сами члены этой церкви они не запитують, а сколько сами мы пожертвовали. Что ж, пастор убегает от ответа, но мы пойдем дальше. Перевоплощаемся в предпринимателей и пробуем в прямом смысле слова ⁇ купить службу за деньги ⁇ Ну вы что, хочете лишать? Так. Да. Ну, так що ж ви хочете рішати, як ви не знаєте з ким це рішати? нас направляють в главний офіс, іли так сказать главною церковь. Тут ми усовершенствуємо легенду. Говоримо, що руководимо програмістами і хотімо заказати службу для них. Що коштує? Чи це потім Я думаю, Нічого не буде коштувати. Буде пожертва, якщо все з вашої сторони буде направити. Розговариваємо з охранником, он теж адвентіст, намікаєм, хотим переобідіть своїх подчиненных 10 десятую часть зарплати. Коли прийшов там допустим, скипятся було 12 років назад, одразу не розумів, чого я там старо. Ну, то есть жадність була. Я теж настигнув себе. а зараз легко я більше даю. Більше ніж бесота не видає. Більше, я даю десятину і ще приношення. Чтобы переубедить людей отдавать деньги, нужны очень большие умения. Но сейчас все пасторы поехали на международный съезд, а меня ведут в казначейство. Они получают высокие зарплаты, потому что мы работаем там с европейцами, да, программисты, это переважно европейцы замовляют наших специалистов. І от я чула таке, що є ну тобто, що десятину треба віддавати для того, щоб так, то, от я би можливо, якщо б, наприклад, вони на це пішли, то я би могла ті гроші потім використовувати для благодійництва. Ми можемо вам запропонувати людину, яка угу. б так ну просто подумати. У нас є служителі тут в Києві. Нам верят на слово, что деньги будем собирать не для своих корыстных целей, а на благотворительность. А мы настаиваем дальше. Нужен такой человек, который умеет убеждать, добровольно отдавать деньги. Чтобы это был такой пастор, который бы смог, ну, переконать, да, и чтобы люди нормально отреагировали. Ну, я думаю, мы порадуем вас, и у нас есть. К слову, то, что проповедь будем читать программистам, не удивляет хвастаются. В их рядах есть даже представители правоохранительных органов. У нас один э, прокурор, э, он церкви, да? Он каждый день со пяти... своими всеми подлеглыми бирает их кабинеты, читает Библию. Ну, в 5 минут Библию, молится и на работу. В итоге за службу договорились. К слову, нам пообещали провести ее бесплатно, так как главное, чтобы членов организации ставало все больше. Да,